отрезали. А теперь делаем здесь отверстие. Ну, вот это можно тоже, кстати, отрезать. Вот. И вот здесь я сделаю дырочку. Вот что мы добиваемся. И потом засыпаем это все сахаром, туда можно и медом. Пока что эффективней откашливающего, отхаркивающего метода я не нашла. Хотя у меня сейчас стоит Синупред, но он все равно не так работает. Не знаю, в чем разница. Ну, знаю, в чем разница. Так скажем, там щавель в Синупрете, вербена и бузина. Хотя бузина считается очень сильным, и она отдельно еще продается. Словили дырочку. Все. Вот сюда ставим. И насыпаем полное отверстие. Вот столечка хватит. Берем нашу крышечку и закрываем. И вот эту всю конструкцию мы переносим. Вот Синупред стоит, но толку от него никакого. Жаль. Такой хороший набор трав там, кстати, меня очень сильно порадовал. Вот. Я сама когда-то принимала Синупред в таблетках. А это ребенку взяли, ну, выписали в каплях. Думала, поможет, но нет.